Я могу улыбаться, когда тяжело, и смеяться, когда текут слезы. Я умею казаться порою такой легкомысленной и несерьезной. Я умею шутить, я умею терпеть, я умею не выдать обиды. Даже если душа будет сильно болеть, ведь никто ее, к счастью, не видит. И завидуют люди порой, говоря: вот счастливая, горе не знает. Я в ответ улыбнусь и скажу, не тая: разве счастье без горя бывает? Разве я бы могла улыбаться сейчас, если плакать совсем не умела? Или душу чужую утешить подчас, если б вовсе своя не болела? Если б я никогда не встречалась с бедой, и несчастье меня обходило, мне бы жизнь не казалась чудесной такой, просто я бы ее не ценила.